Что, друзья, приветствую всех на канале Хайнком, и в этом ролике мы с вами поговорим о том, что же делать с ценой биткоина дальше, куда мы придем, и сделаем такой небольшой обзорчик рынка на этих выходных. Смотрите, у нас биткоин также продолжает ходить в боковике. Мы уже поджимаем верхнюю границу диапазона такими вот мелкими барами. Да, после ложного пробоя у нас не было импульса вниз. Закрытие свечи было дневной э, над уровнем. Это очень хороший знак, что мы можем продолжить это движение. Неделя у нас также закрывается зеленой бычьей свечой. И есть все шансы дойти до 32-36 тысяч. Я не исключаю. Месяц у нас также закрылся по бычьи. И новый открылся уже в районе 28 тысяч. Поэтому я ожидаю поход в диапазон 36 тысяч. В принципе, если измерить вот эти свечи, да, у нас это 40%. То есть, если, в принципе, мы прошли вот этот месяц тоже где-то в районе 30%, и следующий месяц, если мы пройдем в районе, тоже в районе 26%, это как раз, ну или даже в районе, как раз 38 тысяч, 40 тысяч долларов может, в принципе, свеча дойти. То есть, если мы пойдем такой же свечой, в принципе, это вот диапазон 36 тысяч. Не исключаем этого момента. Вот, это что касается в долгую, да. Что касается среднесрока, даже краткосрока, если мы можем увидеть у нас коррекцию какую-то, да, то коррекция у нас может быть в диапазон 25 600, 24 500 долларов. То есть вот фиксируем вот эти значения, да. Я сейчас вам их выделю зоной. Вот эти вот значения ждем, если будет коррекция. Если мы с текущих не пойдем, здесь можно будет добирать наш актив. То есть вот, если мы с текущих стартанем вниз, вот от этих значений можно будет добирать. Я буду добирать спотовую позицию на обновление, соответственно, хаев в район 32 тысяч. Но там мы уже пойдем еще выше. Это однозначно, при том, что здесь побреют шортистов. Вот, как-то так. А по капитализации у нас все так же осталось. Давайте посмотрим на CME, если у нас гэп. Так, по доминации у нас доминация приближается к высоким отметкам, то есть здесь я ожидаю снижения доминации от этого отметки и уже там перелив в альткоины, да. Да, давайте посмотрим на CME. CME у нас. На CME у нас тоже вот диапазон, где незакрытый гэп, это район 35 тысяч. Я ожидаю поход цены туда. Посмотрим, что у нас еще здесь было. У нас здесь был такой прокол, но выше не пошли. По гэпам, гэпы все мы закрыли, да. Тут тоже закрыли, был нисходящий гэп. Пока я не вижу. Но есть гэп не закрытый, например, в районе 20 тысяч, да. Возможно, мы туда скоро придем. Но не забывайте, что крипторынок, он непредсказуем. И куда двигаться мы не знаем. Да, поэтому подписывайтесь на канал. Также подписывайтесь на телеграм-канал. Там у меня все сделки, все, соответственно, тестнуты и активности, много полезной информации. Буду вас ждать там. Там много обновлений и апдейтов. Вот, подписывайтесь. Также по фандингу, ну, смотрите, фандинг у нас в принципе положительный. Это значит, что в принципе настроение инвесторов и криптодержателей настроено на позитив. Это замечательно. По бритью никого пока не побрили, особо тут мало, как бы маленькая активность. Но будем ждать затишье перед бурей, как говорится, да. Вот, резюмирую итог видео. При снижении биткоина с текущих уровней буду подбирать в районе, соответственно, 25-24 500. То есть максимально, куда он может сходить, кольнуть и потом повыше пойти. Либо с текущих уже как бы ждать и разгружаться в районе 36. Вот, как-то так. Все, ребята, на этом все. Спасибо за внимание. Ставьте ролику лайк обязательно. Пишите комментарии, в каких позициях вы собираетесь докупать или не докупать. Это очень важно, потому что это влияет на продвижение видео, и я буду вам благодарен. Все, на этом все. Всем спасибо, всем пока. Увидимся в следующих роликах.